На протяжении 10 дней солдаты, не покладая рук, подготавливали этот памятник к открытию, чтобы сегодня этот митинг состоялся. И мы сегодня видим прекрасное, чистое место жертвам фашизма, благодаря вооруженным силам Украины. Почему До этого этот памятник... Подготавливали к празднованию и следили за ним цементно-шиферный комбинат. Однако сегодня произошел очень интересный инцидент. Я э, хочу сказать, что приехал депутат Рудейский с представителями цементно-шиферного комбината и демонстративно начали фотографироваться на фоне отремонтированного солдатами памятника. Меня это, конечно, очень удивило, потому что они не предложили им помощь, а лишь на его фоне только сфотографировались и положили цветы. Мы находимся в лагере смерти. Лагерь были военно-пленные. Бойцы Красной Армии, которые обороняют город, попали в плен. За 22 месяца оккупации только в этом карьере было расстреляно три с половиной тысячи жителей города. Фашисты использовали места, вокруг нашего города овраги. Овраги Ивановки, Красногорки, поселка Ясногорка, они окроплены кровью еще более трех тысяч человек. Шесть тысяч семьсот человек. Вот столько фашисты уничтожили в нашем городе в результате массовых террористических актов. Из них пять с половиной тысяч представителей мужской части населения. Это мальчишки, это пожилые мужчины.

Ми тут проходили поряд з пам'ятником, декілька разів ходили в кар'єр і побачили, просто з собою склад побачив, що є такий пам'ятник, і весь зарощений, і трава була суха, все було занедбане. Ми вирішили самі потихеньку, потихеньку перебирали, потім підключилася міська рада і допомогла нам з матеріалами. Таким чином, спільними зусиллями ми зробили порядок на даному пам'ятнику.